Зима в этом году порадовала нас обильными снегопадами и сильными морозами. Последние несколько зим были относительно теплые, и мы успели отвыкнуть от сильных морозов. Но в этом году весь январь стоят морозы минус 15, минус 20, а порой и еще сильнее, а сугробы практически по колено. Для меня зима — это особая пора. Это время рыбалки на льду, а это занятие я очень сильно люблю и жду с нетерпением. В этом году дождался и отправился наслаждаться зимними пейзажами на Заславское водохранилище, оно же Минское море. В планах у меня сегодня погулять между островами, посверлить лунки и попробовать половить рыбу на мормышку с подсадкой мотыля. Маршрут я представляю примерно вот такой. От пятого пляжа между красивыми живописными островами и примерно до русла за Лосиным островом, где должна быть максимальная глубина. Буду сверлить лунки в разных местах и продвигаться в поисках рыбы. А рыбу буду складывать в ведро с водой и в конце посмотрим, сколько мне удастся наловить. Для начала просверливаю 5 лунок недалеко от берега, на расстоянии метров 10 друг от друга. Надеюсь где-то тут встретить окуней. Они часто обитают недалеко от берега на сравнительно небольшой глубине. Ловить буду на удочку балалайку с лавсановым кивком и мормышкой 0,22 грамма. Лед из лунки я не убираю, а лишь раздвигаю его шумовкой, чтобы образовался небольшой проход, через который сможет беспрепятственно пройти мормышка, да и леска не будет цепляться. А если очистить лунку от плавающего в ней льда, то проникающий солнечный свет может пугать рыбу, так как глубина тут совсем небольшая, около 1,5 метра. Насаживаю одного мотыля на мормышку, опускаю в воду и разматываю леску, пока мормышка не коснется дна. Как только я вижу, что леска потеряла натяжение, значит мормышка на дне. Затягиваю катушку и начинаю ловить. Пару раз слегка ударяю мормышкой по дну, чтобы поднять немного мути и привлечь внимание рыбы. А затем начинаю делать проводку. Объясню немного подробнее процесс для людей, которые смотрят это видео, но, возможно, не были ни разу на зимней рыбалке и не знают, как происходит процесс ловли мормышкой на игру. В общем, снасть состоит из удочки, кивка и мормышки. Мормышка — это искусственная приманка, представляющая собой грузик с впаянным в него крючком. Сейчас мормышки могут быть различных форм. Но изначально они имитировали пресноводного рачка-бокоплава, который называется мормыш и является естественным кормом для многих видов рыб. Отсюда эта приманка и получила свое название. Другой важный элемент снасти — это гибкий кивок, который передает колебания на мормышку, а также показывает нам поклевку, когда рыба клюет. Весь процесс выглядит так. Мы насаживаем мотыля на крючок мормышки, опускаем его в лунку ко дну и начинаем трясти удочкой, чтобы создать колебательные движения. Эти колебания через гибкий кивок на кончике удочки передаются мормышке, и мормышка в воде совершает движение, которое рыба воспринимает как движение живого организма. Подошедшая рыба думает, что это копошится какая-то личинка или рачок, и заглатывает насадку. И вот наша задача состоит в том, чтобы сделать движения мормышки как можно более похожими на движение какого-то живого организма, чтобы обхитрить рыбу и заставить ее клюнуть на нашу приманку. А саму поклевку мы уже видим по кивку. Его игра сбивается, и так мы понимаем, что рыба атаковала мормышку. В этот момент и подсекаем ее. 5-6 проводок на первой лунке не принесли поклевки, значит нужно переходить на следующую. Шансов получить поклевку больше, если менять лунку после нескольких пустых проводок, чем если сидеть на одной лунке и ждать, когда рыба сама приплывет и клюнет. Поэтому перехожу на следующую. Я быстро наматываю леску на руку, а не на катушку удочки,
Это позволит мне также быстро скинуть леску в другую лунку. Останется только немного подкорректировать глубину, если она изменится. Глубина, кстати, в этом месте от 1,5 до 2 метров. Насаживаю нового мотыля, скидываю леску в лунку и начинаю проводку. Если кто не знает, мотыль — это личинка комара, которая живет в иле на дне стоящих водоемов. Он также является естественным кормом для многих видов рыб. Мороз градусов 15, поэтому лед на леске и в лунке образуется довольно быстро. Периодически провожу 2 пальцами по леске, это для того, чтобы убрать образовавшийся на ней лед. Делаю медленное опускание, это имитация тонущей личинки. Часто на это реагирует плотва. Затем снова проводка. И вот первая поклевка. Подсекаю и тяну рыбу. Чувствую ее на том конце лески. И вдруг рыба срывается с крючка. Плохо засеклась. Наверное, за самый край губы. Ну ничего страшного, рабочий момент. Я подтягиваю мормышку к верху лунки, вижу, что мотыль на месте, и сразу опускаю мормышку обратно ко дну. И следующие несколько проводок не приносят мне поклевки. Значит, это была одна единственная активная рыба под этой лункой, и после того, как она побывала на крючке, она в стрессе уплыла подальше. Значит, нужно переходить на следующую лунку. 3, 4 и 5 лунки также не принесли мне поклевки, поэтому сматываю леску на удочку и иду сверлить следующие 5 лунок поближе к острову. Ближе к острову глубина становится мельче, от 1,5 метра до полуметра. Сверлю лунки прямо к самому берегу острова. Окунь любит неровный рельеф, поэтому у меня есть надежда его тут встретить. Но, видимо, у окуня нет желания меня тут встречать, поэтому на этих 5 лунках я также не получаю ни одной поклевки. И напоследок я решаю сделать еще 3 лунки прямо под самым островом. Глубина тут до полуметра. Иногда можно встретить окуня и на такой небольшой глубине. Но не сегодня. Тем временем уже пришло время перекусить. Сматываю удочку и иду на другую сторону острова. Взял с собой раскладной столик, чтобы было удобно пить чай. Можно, конечно, обойтись и без столика, но с ним как-то удобней. С собой на перекус я взял бутерброды с ветчиной и сыром. Обратите внимание на крышку контейнера. Она от мороза аж покрылась инеем. Мороз пробрался в контейнер с бутербродами, и они все подмерзли. Но бутерброды — это довольно удобная еда для морозной погоды, так как в них нет большого количества влаги, которая на морозе превращает еду в кусок льда. Если бутерброды замерзают, то они становятся всего лишь немного менее мягкими, но остаются все такими же вкусными. А с горячим чаем вообще отлично. Ну и к тому же на природе еда всегда вкусней. Утром по приезду на водоем датчик в машине показал минус 20 градусов.
но сейчас к обеду стало теплее, примерно 15 градусов мороза. Все вокруг покрыто снегом и инеем, а солнце светит ярко и совсем нет ветра. Погода просто невероятная. Доедаю бутерброды и иду дальше, как запланировал, в сторону Лосиного острова. Световые дни сейчас короткие, поэтому не хочу засиживаться на одном месте, чтобы успеть дойти до русла и половить там на глубине 5-6 метров. По дороге останавливаюсь на глубине около 3 метров. Делаю очередные 5 лунок на расстоянии 10-15 метров и начинаю облавливать их. Долго не сижу на одной лунке, делаю 5 проводок, и если нет поклевки, то перехожу на следующую лунку. И вот так и происходит на первой и второй лунках, никакого результата нет, поэтому не сижу долго, а перемещаюсь на следующие лунки. А на третьей лунке меня ждет поклевка. Немного поиграл мормышкой, как ее схватила активная рыба. Это плотва, неплохой экземпляр. Пока складываю рыбу в ведро с водой, а в конце рыбалки посмотрим, сколько рыбок мне удастся поймать. После первой пойманной рыбы делаю еще около 7 проводок на этой же лунке, но больше поклевок нет, поэтому меняю лунку. На четвертой лунке с первой же проводки получаю поклевку. Но рыба только ударила приманку, но не заглотила ее. Ну что ж, хороший знак, активная рыба есть под этой лункой. Попробуем поймать ее. И со следующей же проводки рыба жадно хватает нашу мормышку и засекается. На этот раз она поднимается наверх и пополняет улов. Это опять плотва. Отлично. Поправляю мотыля, а он еще нормальный, послужит. Раздвигаю лед в лунке и продолжаю ловить. Посмотрим, есть ли тут еще активная рыба. И да, активная рыба тут есть. Я получаю еще одну поклевку. Но рыба просто, как говорится, понюхала приманку, но крючок не засек ее. Значит, какая-то активная рыба еще есть, и пока еще рано уходить с этой лунки. Следующие пару проводок оказываются пустыми, но потом опять происходит поклевка, и это очередная плотва. Посмотрим, будет ли еще тут активная рыба. Меняю мотыля, раздвигаю осколки льда в лунке и снова опускаю приманку на дно. И снова поклевка, тяну рыбу наверх. Но в этот раз у меня перехлестнулась леска в руках, и я не стал спешить доставать рыбу из лунки. Попытался быстро перекинуть перехлест, чтобы не получить узел на леске, и рыба воспользовалась этим моментом и спрыгнула с крючка обратно к себе домой. Ну ладно, значит не моя. Еще несколько проводок в этой лунке не дали результата, и я перехожу на следующую. На пятой лунке я делаю несколько проводок, но безрезультатно.
рыба не отзывается. И вот когда я в очередной раз опускаю мормышку с мотылем ко дну, то случается поклевка, прямо на опускании. Вытаскиваем и смотрим, кто это. А это окунь. Подумал, что это просто тонущая личинка, и решил ее съесть. Рыбу в ведро, мормышку обратно в воду. И продолжаем ловить. После пары проводок снова клюет рыба. И происходит это в самом верху. Значит, рыба поднималась за мормышкой и догнала ее. Посмотрим, кто это. Ага, это плотва. Больше в этой лунке поклевок не было. И вот так как на этом месте, на последних нескольких лунках я поймал несколько рыбок, то можно посчитать, что я нашел место, где рыба стоит в каком-то количестве. Можно было бы задержаться здесь, посверлить лунки вокруг и попытаться поймать еще рыбы, так как похоже, что здесь она есть. Но сегодня я именно хочу пройтись до русла. И скорее всего, если я начну сверлиться здесь вокруг, то до русла я сегодня не успею дойти, так как день очень короткий. Поэтому я выбираю оставить это потенциально рыбное место и идти дальше по задуманному маршруту. Хоть и есть вероятность, что дальше я могу уже не увидеть поклевок сегодня. Но я запомню, что у меня здесь ловилась рыба, и приду сюда в следующий раз. Ну а сейчас двигаюсь дальше, прямо к краю Лосиного острова. Тут глубина снова становится меньше, примерно 1,5-2 метра. А сегодня у меня на этой глубине не клевало, поэтому я не очень надеюсь тут что-то словить. Сделаю 4 лунки и по 3-4 проводки на каждой из них. Ну да, так и оказалось, поклевок тут я не увидел. Поэтому не задерживаюсь тут и иду дальше к руслу, а оно уже совсем рядом. Русло или затопленное русло – это место, где раньше протекала река, до затопления водохранилища. Это самое глубокое место в этом районе водоема. Глубина здесь до 6 метров, а солнце уже низко, значит не так много времени у меня осталось порыбачить. Добравшись до русла, я сверлю 4 лунки, все так же на расстоянии метров 10 друг от друга. Так как глубина здесь побольше, 5-6 метров, то и мормышку я выбираю потяжелее, 0,45 грамм, на 0,08 лески, потому что легкая мормышка уже не может нормально натянуть такой длинный кусок лески, и снасть по ощущению становится какой-то ватной. Поэтому приходится использовать более тяжелую мормышку, которая позволяет сохранить контроль над снастью на большей глубине. На первой лунке, на 4-й проводке, получаю поклевку и вытаскиваю рыбу. Это окунь. И довольно неплохой. Ну, по моим меркам, конечно. Затем пара пустых проводок и снова следует поклевка. И это опять окунь, но немного меньше предыдущего. И все, в этой лунке рыба закончилась. Но результат неплохой, 2 рыбки с одной лунки. И я уже понимаю, что не зря я так стремился дойти до русла. Перехожу на следующую лунку. И с первой проводки получаю поклевку.
Это опять полосатый окунь. Небольшой, но, видимо, очень голодный. И это последняя поклевка на сегодня. Продолжаю облавливать остальные лунки, а солнце, находясь уже невысоко над горизонтом, намекает мне, что мое маленькое рыболовное приключение на сегодня подходит к концу. Да и уже не хочется удить рыбу, а хочется наслаждаться невероятным видом заходящего солнца, которое разливает теплый оранжево-багровый свет по заснеженной поверхности водоема. Ветра нет совсем, а температура уже снова начинает опускаться, и морозный воздух, наполненный кристальной прозрачностью, просто дрожит в последних лучах солнца. Вечер просто невероятный. Хочется, чтобы солнце зависло в этом положении над горизонтом и не садилось еще хотя бы часок, но, к сожалению, это невозможно, и рыбалку пора заканчивать. Остается только посмотреть результат сегодняшней рыбалки и идти на берег. А улов сегодня составил 10 рыбок. Эти поклевки сегодня очень хорошо разбавили мою вылазку на зимнюю рыбалку. Удалось и погулять по заснеженному льду, и поймать десяток рыбок. Отпускаю их обратно. Я сегодня допустил небольшую оплошность. Ведро у меня никак не утеплено, и вода в ведре из-за сильного мороза стала намерзать внутри на стенках, из-за чего рыбкам стало мало места в нем. После содержания в ведре они стали немного заторможенные. Некоторым из них понадобилось секунд 20-30, чтобы прийти в себя. Но в итоге все оклемались и уплыли. А мне предстоит дорога на берег под вид проваливающегося за горизонт солнца. Спасибо, что досмотрели видео до этого момента. А также большое спасибо за то, что ставите лайки, оставляете комментарии и подписываетесь на мой канал. Увидимся в следующем видео.